Привет, друзья! Я сегодня с Эли. Люди действительно очень мало знают про Россию. Как я вот, пока не начала путешествовать, думала, что а что путешествовать по России-то? Здесь же ничего интересного. И у многих тоже такое представление, что в России нечего ловить. А потом я показываю там Арктику или Дагестан, какая-нибудь деревня в горах. Или Камчатка, где у тебя вулканы, Байкал. И все такое разное, и в каждом регионе своя культура, праздники, еда, народы, своя природа. И все настолько разное, что хочется показать вот это разнообразие именно. Я просто иду, и вдруг какая-то машина так останавливается, преграждает мне путь, оттуда выбегают два мужика, бегут ко мне, думаю, что происходит. Ellie from Russia! Hey everyone, welcome to my channel. I'm Alina and I'm super passionate about traveling. Вы, наверное, узнаете Эли. Эли очень популярна, как мне кажется, по моему мнению. И, кстати, вокруг этого будет первый вопрос, потому что я не знаю, что для тебя самое важное, как, например, каким словом тебя описать. Если, например, взять слова путешественница, ютуберка, блогерка, вот как ты себя бы характеризовала, что для тебя именно? Блогерка почему-то для меня звучит максимально смешно. Почему? Ну, блогер нормально, да. А вообще, да, я бы сказала путешественница и storyteller. Ты любишь рассказывать историю, да? Да, да. То есть я люблю путешествовать, но не просто путешествовать, а из путешествия выносить что-то интересное для себя и для других, и это все превращать в какую-то историю. Очень интересно. Вот, давай тогда, пока еще пройдем к путешествиям, ты расскажешь, в каком месте, потому что ты предложила это место в Москве, да? Мне просто идти надо было недолго сюда. Я здесь живу рядом. Это место называется Измайловский остров, и это действительно остров. Вот мы сейчас, получается, прошли по мосту, и мы сейчас с тобой на острове. Вот. Это искусственный пруд, который был создан. И там находится усадьба 16 века. Мне здесь очень нравится, потому что, вот видишь, да, вроде как мы недалеко от центра Москвы, но здесь очень-очень спокойно, здесь все такое зеленое. Мне нравится здесь бегать, кататься на велике. И здесь, кстати, даже ходят лисы. Вот. Лисы. Проходя еще к вопросам про тебя, вокруг чего более ассоциируешься, думаешь каждый день? Вот если брать слова, например, русская, татарка и человек мира, про полиглот. Вот как ты себя... Понятно, это от контекста зависит, но к чему ты больше посвящаешь своих мыслей в том, что ты делаешь? Или как сегодня? Себя ассоциирую, да? Больше как global citizen, наверное, потому что я постоянно где-то нахожусь, у меня даже нету какого-то постоянного дома. То есть в Москве вот у меня просто лежат вещи у моей подруги, которые я приезжаю, чтобы сменить вещи между сезонами. А все остальное время я постоянно где-то. Сейчас я больше по России путешествую, но по миру тоже. И то есть, когда мне говорят, где ты живешь, я даже не могу ответить, потому что я постоянно перемещаюсь. То есть вот у меня с собой чемодан, и я вот в постоянном движении. Поэтому больше как человек мира, я бы сказала. И как у тебя это началось? В каком моменте ты у себя это заметила? И после, возможно, какого-то события или с кем-то познакомилась? Я вообще выросла в Пермском крае, в маленьком селе недалеко от города Пермь. И в этом селе там просто серые хрущевки. Такой. Ты, наверное, был в типичных маленьких селах. Now I'm staying in a small village in the Urals of Russia with my dad. And life in a village is always full of a lot of things to do in the household, so I have a pretty busy day ahead of me. The morning routine in the village in winter is to clean up the snow. For the record,
Today it's minus 23. Когда ты видишь по телевизору там мир, вообще, ты думаешь, блин, почему я 17 лет вот здесь? А, То есть я с родителями вообще никогда никуда не выезжала. Ну, у меня мама врач, папа на пенсии, то есть... ну в Москву, например, до 17 лет была? Тоже нет, да? Мгм. И мне всегда хотелось увидеть мир. Вот, и... Да, потом я переехала в Москву, потому что здесь стипендию получила и поняла, что хочу дальше. Начала путешествовать за границей. И буквально вот 5 лет назад, ну уже 5 лет назад, я только начала путешествовать по России. То есть сначала мне казалось, что чтобы увидеть что-то интересное, красивое, нужно обязательно за границу. Наверное, это потому что вот когда ты всю жизнь живешь в России, тебе же все кажется обычным, привычным, то есть типа, а что тут интересного Сразу сменить ловить? картинку хотела совсем, да? Да, Что- да. Мгм. А интересное, оно все кажется, что надо за границу. Мгм. И потом, когда вот началась пандемия, и было довольно сложно путешествовать за границу, я впервые в жизни поехала куда-то в России. Это был Байкал. Я была в таком просто полнейшем восторге, что у нас такая природа, и все настолько интересно. И мне потом захотелось посмотреть, что же еще в других регионах. Мгм. Потом я начала ездить. А еще на Ютубе я заметила, что Россия вызывает интерес. Это было какое время примерно? Пандемия, вот, А, вот пандемия, да? 2020, 2021. Мгм. И я поняла, что мне интересно снимать, мне интересно путешествовать, мне интересны иностранные языки. То есть мне нравилось, что я веду на английском это все. И это как-то вот все вместе, оно вылилось вот в мой канал. А думала на каком-то другом языке или на русском начать снимать? Или вообще не было У меня такого? получилось как-то сразу вот на Сразу английском, на английском. потому что я всегда варилась в такой интернациональной тусовке. Но с какого-то времени? Ну, когда я в Москве училась, у мгм. меня, получается, все друзья такие иностранцы были, потому что это университет дружбы народов. Ага. И когда начинаешь что-то, может быть, моя первая аудитория это были мои друзья, поэтому, вокруг. наверное, я на Ага. английском начала. И в целом, наверное, чтобы практиковать английский, что-то такое. Ну, короче, мне хотелось вариться в интернациональной тусовке, поэтому на А английском. почему интернациональная тусовка? Потому что люди разнообразны, потому что языки? Да, это всегда интересно. То Узнать есть что-то новое? у меня все друзья иностранцы, и это Даже всегда... сейчас многие, да? Да, Ага. это всегда очень весело. То есть настолько разный взгляд на мир, и ты от них тоже постоянно что-то очень интересное узнаешь. Ага. И потом ты можешь к ним поехать в гости, они к тебе, и это все очень интересно, вот этот культурный обмен. Я решила переодеться для интервью и поняла, что больше этот цвет подойдет. Да, отличный цвет. Мы, кстати, переместились в другом месте сейчас. Мы находимся в Сокольниках сейчас. Какие черты поведения ты бы отметила, как и русские, а как и иностранцы? Вот, которые через твой опыт, через какие-то ситуации. Если я за границей? Менталитет и поведение, сравнение русских и иностранцев. Такой общий пока вопрос. Что замечала, русские, они всегда вот такие. Ну реально, говорят же, что Без эмоций. Russians don't smile. Но ты с этим согласна, значит. За границей почему-то это сразу заметно. Можно отличить русских. Да, я не знаю, почему это так. И еще я замечала, что... Но это за границей. А просто это видишь повседневно в России, будучи здесь. Я бы сказала, больше в больших городах, но вот в Москве, да. Да, что люди такие без эмоций, где-то сосредоточены на чем-то. Да. И, допустим, у меня было, что когда ты за границей, ты привыкаешь улыбаться, и потом, допустим, в Москве, если так начнешь делать, ну, в метро, да, допустим, ты такой стоишь, улыбаешься кому-то, они такие, и сразу думают, что тебе надо. Или там ко мне, допустим, парень какой-то может подойти, типа, ты же мне улыбнулась. Я думаю, блин, надо выключать эту привычку. Ну, так что надо немножко перестраиваться. Да, есть такое. Ага. А по поведению какие черты
например, у русских тогда нравятся тебе, а какие, возможно, чуть меньше? Есть ли такое вот с твоей такой своей субъективной стороны? Нравится, наверное, откровенность, что мы всегда говорим то, что думаем, и никогда не нужно гадать, а что же действительно человек На самом-то думает. деле, да? То есть, ну, мы же не такие, типа, постоянно, что «Hey, how are you?» Там, как американцы, да, допустим. А всегда искренне говорим, и тебе не надо никогда думать, что он действительно человек думает. То есть все такое открытое. Иностранцам в том плане надо некоторым продираться. Чуть больше времени это требует, чтобы реально узнать, что он думает. Да? Да, есть такое. То есть они же, наоборот, там постоянно улыбаются и как-то вот красиво все говорят, и ты иногда даже можешь не понять, действительно ли он искренен или нет. А с русскими сразу все понятно. Хорошо. Из того, что не нравится, может быть то, что у нас вот многие любят поныть, пожаловаться на все, но ничего не делают как будто. Ну, то есть многие, не знаю, ты замечала или нет, в России любят говорить: вот, у нас все так фигово, все ужасно, за границей лучше, в Европе лучше. Но вместо того, чтобы просто жаловаться, я считаю, надо что-то делать. Именно вот они говорят, что в Европе лучше, да? Или... Ну да. Да, Европе, это до сих пор Америке. сохраняется, да, у людей? Этот Или... менталитет, он сохраняется, и это как будто прям даже модно ругаться на Россию и говорить: Живя здесь, вообще так фигово, да. А видишь, Есть какой-то... такой менталитет. А видишь, будто это больше в больших городах или в маленьких городах, или Да, это не везде, имеет? везде. И Многие люди, которые, допустим, они даже никогда не были в этой Европе или в Америке, там никогда не жили и, может, даже не путешествовали, но они будут говорить: вот, а в Америке, а вот в Европе как хорошо, а у нас там все фигово. А у меня был такой опыт, что, пожив уже там и в Италии, и в Америке, и в Азии, и даже немного в Австралии, я понимаю, что у нас многие вещи, они Не хуже. довольно на высоком уровне. Мгм. А у нас все же любят ругаться, что там медицина плохая, дороги плохие, это плохое. И, допустим, в Италии я заметила, что там у них приложение для банков как будто из 90-х, не знаю, 2000-х. Ну, знаешь, у нас все можно за 1 минутку там перевести деньги, все такое. Там этого нет, допустим. В Америке общественный транспорт тоже полный провал. Ну, то есть везде есть свои плюсы и минусы. И нельзя сказать, что какая-то страна прям идеальная, и сказать, что вот, а у нас все плохо. Мгм. Ну, ты все же такие минусы разные в России тоже замечаешь, да? Как живя здесь, как Да в каждом везде, месте. я вот считаю, что везде есть свои плюсы и минусы, и тебе самому нужно решать, с какими минусами ты готов смириться, а с какими категорически нет. Ты русская и ты татарка, Да. к тому же, да? Потому что и как ты вот к этому относишься, вот именно как русская, как татарка, как ты себя ощущаешь вот с этой стороны? Ощущаю, думаю, что 50/50. То есть, и когда я за границей, Ага. я буду говорить, что I'm Russian, все. Ну то да. есть там еще что-то объяснять, да. Ну, понятно. Это... А когда в России, я говорю, что да, я татарка. Но если такая ситуация будет, что кого-то да, там да, заинтересует или... Да. Но ты как-то, помню, как первый раз с тобой встретиться, вот этот был вопрос про твой цвет волос и Ага. про то, как выглядишь, что я не встречал. Но вот я татар. выгляжу не как татарка, Ага. правда. Вообще мне говорят, что я выгляжу как удмуртка. Вот. И когда я была в Удмуртии, и если я кому-то говорила, что я не местная, все удивлялись. Ну, то есть, типа, ты же наша. Вот так. А в таких более, местах, где большинство татар, ты отличаешься. Вот так, наверное, немножко. Да, татары, они в основном темноволосые, а
у меня почему-то в семье все рыжие. Потому что какое-то, наверное, Может, смешение но крови может было? быть, или- есть удмуртские корни. А. Там, в принципе, рядом Пермский край, Удмуртия. А у тебя есть что-то, или как ты так понимаешь, что у тебя есть что-то, вот какая-то черта характера или чего-то, что именно татарское? В поведении, в мышлении? Ну, татарское чисто даже не знаю, но говорят, что татарские девушки, они хорошие домохозяйки. А я люблю готовить, может быть, что-то передалось вот, такое. вот такое, более такое традиционное, да? Да, да. Ага, вот так. Вроде как я такая путешественница, но в то же время я люблю прям, там, не знаю, выпечку делать, что-то приготовить, ну, что-то такое. Такой домашний уют такой. Да. Россиянın 3. башкаласына Рахим итегез. Казан. Inside it's meat and potato. Kazanda şey içtim, şak aşadım. Так как ты путешествуешь много по России, как люди отличаются? Можешь как-то поговорить про людей в России, про их характер? Вообще, я бы сказала, что в регионах люди похожи. И, к счастью, похожи они тем, что они очень прям гостеприимны. И в целом, куда я бы не поехала, то мне постоянно люди помогают, и они такие открытые. Я бы отметила, что только вот в Москве люди другие. И когда ты выезжаешь за Москву, они очень отличаются. То есть в Москве, может быть, из-за того, что здесь настолько много людей и туристов, и все куда-то бегут, ты, допустим, хочешь спросить кого-то там о помощи или еще что-то, они как будто такие: ой, извините, все, я бегу. То есть все куда-то бегут, им некогда. А вот ты выезжаешь за Москву, там все тебе и помогут, и как-то больше внимания уделят. И это вот мой опыт. А недавно я еще с друзьями-британцами путешествовала, мы поехали в Рязань. И они тоже были в шоке, насколько разные люди в Москве и в Рязани. То есть если в Москве все уже привыкли к иностранцам, причем любым, там и африканцы, и индусы, и британцы, то есть на них как-то особо не обращают внимания. А в регионах сразу: «О, вы из Британии, что вы тут делаете?» И то есть сразу столько внимания, и у людей и больше времени, что ли, и интереса общаться с тобой. А так, если взять от запада до востока, от севера до юга, то я бы сказала, что везде гостеприимные люди. То есть и Кавказ, он гостеприимный, и на севере люди очень-очень добрые, всегда помогут. Причем на севере говорят, что они добрые не потому, что у них такая широкая душа, а потому что по-другому там просто не выжить. То есть они привыкли, что, допустим, видят машину, которая остановилась у обочины, они остановятся, чтобы спросить: у вас все нормально? Ну, то есть на севере это такая норма, что все друг другу помогают, потому что, ну, не знаю, в Якутии там минус 50, и все друг другу, в общем, помогают. Мало ли что там случилось, да, с тобой. Хорошо, а если смотреть сейчас на более культурные, этнические разницы, есть же Кавказ, есть же мусульманские регионы, как ты смотришь на это, на разные вот группы этнические, и как они, возможно, себя по-разному ведут, что замечаешь в своих путешествиях? Ну, у нас вот, по-моему, около 200 народов в России, и действительно все очень разные. Я бы отметила, что некоторые народы, они в основном, ну, они очень сохранили свою культуру. Если ты приедешь в Татарстан, то там многие будут общаться на татарском. То есть ты будешь везде слышать татарскую речь. Они прям гордятся тем, что они татары. А если ты поедешь, допустим, в республику Коми или Ненецкий округ, то там практически никто не знает своего языка. И у них почему-то нету такого, что вот я коми, я говорю на коми. Вот именно в Татарстане это заметно. Ну, такое некоторые подчеркивание. республики, то есть Татарстан, Якутия, Башкирия, многие. Но в некоторых почему-то культура и язык прям забывается.
Вот. А так, это, конечно, очень круто, что внутри одной страны у нас и разные языки, и народы, и их кухня, их традиции, их праздники, и религия. То есть ты можешь поехать в Бурятию, и там везде стоят храмы, Будды, вот это все. Ты едешь в Чечню, там везде мечети, в других республиках там церкви и так далее. И, наверное, одна из причин, почему мне никогда не надоедает путешествовать по России, это именно вот это разнообразие. То есть и в народах, и в культурах, и в природе, вообще во всем. Можешь все что угодно здесь найти. Это интерес, это положительные стороны, а есть какие-то, ну, даже чуть неудобные стороны, обратные стороны, что, например, не знаю, на Кавказе не принято, чтобы, например, девушка одна путешествовала, я так просто прикидываю, я не знаю, Но насколько. я вот одна путешествовала везде, и в Чечне, там, и в Ингушетии, и у меня не было никаких ситуаций, что, ну, какая-то проблема, что я путешествую одна как девушка. Я бы только сказала, что... ну вообще там к тебе никто не будет докапываться, что, допустим, ты в шортах, да, или что девушка в юбке. Тебе никто ничего не скажет. Но в то же время это будет неуважение к их культуре. То есть для местных, да, это будет, наверное, очень странно. Они для себя замечают. Да, а туристам они ничего не скажут. Но это уже как с твоей стороны, как неуважение будет. То есть поэтому там рекомендуется все-таки, ну, правильно одеваться и соблюдать всякие мусульманские традиции. Там. А было так в каком-то путешествии, что ты как раз чего-то не знала и, возможно, немножко нарушила несознательно вот какой-то порядок или какие-то жесты, или, ну, это любое, что тебе в голову придет, что, возможно, ты только туда поехала и вообще узнала, что, вообще у вас так по поведению. Ну вот, когда я была в Чечне, там вообще мне сказали, что... точнее, это именно на свадьбе. Я пошла на свадьбу в штанах, а там, оказывается, вообще не принято, что девушка в штанах. Ну, то есть надо в длинной юбке или что-то такое. Но, опять же, мне это никто ничего не сказал. Это я потом увидела в комментариях уже. Причем от русских, что ты почему пошла на свадьбу в штанах, там, таких-то. А когда я была там, то есть мне никто ничего не сказал. Ну, вот такая была ситуация. Как я смотрю твои видео, у меня такое ощущение, вот такое спокойствие, такая аутентичность, позитивный подход, такая заинтересованность к окружающему там миру. А есть у тебя так, например, не знаю, какая-то негативная сторона, как все иногда там переживают или злятся? Часто ли это у тебя вообще возникают такие эмоции? Или вот как это? То, чего, возможно, не видно на видео? Ну вот в целом, не только на видео, а по жизни я стараюсь больше обращать внимание на позитив. Ага. И мы, кстати, до этого с тобой тоже говорили о том, что вот кто-то снимает только негативные стороны, кто-то только позитивные. Но вот в целом, как я считаю, что куда бы ты ни поехал, там в Россию, в Польшу, на что ты сам больше... на чем ты больше сам фокусируешься, того ты больше и находишь. Ну да. И то есть, если у меня это так по жизни, что я всегда стараюсь фокусироваться на позитиве и нахожу его. И то же самое у меня получается и в видео. Ага. И то есть, если кто-то говорит, что что ты только позитив показываешь? Ну, то есть, у меня по жизни так. А это значит, что ты умеешь справляться со своим каким-то негативом? Или просто у тебя просто его мало? Я думаю, что он может появляться, но ты всегда можешь делать выбор, что ты его пропускаешь и фокусируешься снова на том, что тебе нужно. Но это уже такая более глубокая тема. Ну, да. Я считаю, что мозг, это просто алгоритм. И вот ты знаешь, какая будет мысль следующая? Не знаешь. То есть мысли просто идут. Это вот информационное поле. И тебе нужно постоянно... понимать, что они будут идти бесконечно, и тебе нужно самому выбирать, на какой мысли ты хочешь остановиться. То есть мысль может прийти любая, там, и страх, и еще что-то. Ты можешь принять любую попавшуюся мысль и погружаться, а можешь сказать, нет, такое я не хочу и пропускать. Ну, то есть
я стараюсь пропускать. А у какой-то. тебя, например, возникает страх, вот какие-то такие мысли, эмоции во время путешествий, где ты там одна, что-то там происходит? Нет, мне говорят, у меня нет инстинкта самосохранения. Но с той стороны это плюс положительный, да, но это тоже риск, да, немножко. Потому что Ну вот метод- у меня, например, нет страхов там поехать в другую страну. Ну, в России точно А то, нет что ты страхов, да, в девушка, в другой. какой-то, не знаю, вечер. Вот у меня нигде не было такого в мире, что я какая-то небезопасность, что ли. Ага. То есть везде люди там помогут, из любой ситуации можно выкрутиться. Но ты вокруг себя тоже встречаешь людей, но которыми ты не хочешь общаться, и ты им не доверяешь, да? Или ты все равно умеешь как-то расположить каждого человека? Мне кажется, в большинстве времени все равно как-то жизнь подкидывает хороших людей. Ага. Везде, вот по всему миру. Там даже если взять Африку, где я была, у меня не было такого, что я себя чувствую там небезопасно, или что где-то я не выходила на улицу там Ага. ночью. Тем Ну, то более, есть только наступает ночь, а в Африке ты только тогда выходишь. У меня вот страх самый последний был, это когда я на Байкале поехала на коньках 100 километров, и вот я там была, получается, вообще одна, Ага. ну, то есть там, не знаю, на километры, вокруг тебя вообще никого, то есть, получается, ты и лед. И вот я помню, что в ту ночь, когда вот на следующий день мне надо было поехать, у меня начали подкрадываться страхи, что а если там лед треснет, и там нет вообще никого, чтобы спасти, не то что спасти, чтобы вообще услышать меня. И то есть вот страхи такие появляются, но, как я до этого говорила, они могут начать приходить, но ты пытаешься их просто пропускать. Управляешь. Да. Хорошо, понятно. А теперь вокруг, я бы спросил, вокруг твоего дня, как, например, выглядит твой день? Или вообще есть какая-то планировка, есть какая-то рутина в твоей жизни, которая зависит, конечно, от работы, от каких-то хобби? Как именно сейчас выглядит твой день? Когда я приезжаю куда-то пожить на подольше, ну, в Москве вот пару недель, да, или куда-то приезжаю отдохнуть даже там на 3 дня, Мгм. то у меня есть рутина, что каждое утро спорт. Ну, я очень люблю спорт вообще. Бегаешь, да, или что-то другое? Бегаю, йога, если в Москве фигурное катание, танцы, велосипед, вот. Спорт, потом я люблю очень супер медленный завтрак. Вообще не люблю какой-то такой... Беготни. Да, Это беготню, Чтобы спешить, да. спешить. Ага. Потом могу работать над моими видео, потому что мой канал — это вот только 2 человека ведут весь этот канал, то есть я, и мне помогает монтажер. Ага. Вот, потом работаю над видео, и потом, может быть, что-то снова активное, там, гулять, друзья и так далее. А в поездках, ну, там уже нет никакой Ну рутины. да, это уже, конечно, съемки, какие-то места, Да. в зависимости от планов, да? Мгм. А вот если ты занимаешься съемкой, ты сама еще, ну, работаешь над видео, ты сама еще монтируешь, вот как-то придумываешь, или что тебя больше всего занимает времени в работе над видео? Именно тебе. Мне кажется, ну, вообще, вот видео, да, это препродакшн, то есть распланировать свою идею, может быть, хотя бы как-то примерно прописать, что будет в этом видео, потом планирование вот этой поездки, потом, получается, сама поездка, съемки и постпродакшн. Вот это вот очень много занимает времени. Я думаю, что это вот такие 3 части, которые плюс-минус по времени одинаково. Больше всего я люблю именно снимать. Ага. Я бы с радостью делегировала 1 и 3, но пока не получается. Все, тебе надо держать контроль и как-то думать над этим, чтобы А вот, получилось наверное, что-то. моя плохая черта, что я не могу дать кому-то контроль. Ну, типа, я все такая, так. Потому что ты знаешь, что не так получится? Или... А потому что пока я объясню, как я хочу, ты уже сама я сделаешь как 2 будто раза. быстрее сама сделаю. From the age of 12 and
her from the age of 6, maybe, we were filming movies all the time. So I'm making videos all my life, in fact. And then I was editing these movies in a very simple app on my computer. And now we want to see these movies after 10 years or more. Также книжки сейчас читает. Как так много путешествуешь по стране уже несколько лет, так как, можно сказать, есть некое напряжение сейчас в России, имеет ли это влияние на путешествия, на некие ограничения, на формальности, на то, что ты, например, дроном летаешь, да, в каких-то местах или хочешь? Как тебе с этой стороны путешественника? В целом, я думаю, если ты просто путешествуешь, вообще нет никаких ограничений. А вот если насчет дрона, это, наверное, единственное ограничение, потому что сейчас в городах нельзя летать. И я летаю только в каких-то отдаленных прям местах, на природе, там без проблем, понятно. В городах, да, дрон может либо сам с ума сходить, потому что сейчас же сигнал блокирует, либо у тебя дрон может с ума сойти сам по себе, что-то там сломаться, улететь. Либо тебя вообще могут поймать, и там, по-моему, штраф до 70 тысяч. Если в нелегальном месте, там, где запрещено, это летаешь, да? Хорошо. А насчет путешествий за границей, ты думала когда-то поехать в Польшу? Что тебе, какие мысли насчет Польши, какие у тебя ассоциации, что бы, возможно, там хотела увидеть? Какие, возможно, проблемы ты могла встретить там? Ну, не знаю, в общем. Вообще, да, я бы хотела в Польшу, потому что, я видела только по фотографиям, и там очень красивая архитектура. И мне интересно, что тоже такая славянская страна, сравнивать языки. Мне очень нравятся языки самой изучать. Я говорю на итальянском, французском, английском, русском, татарском. Вот. И тут мне пришла в голову идея сравнить славянские языки. Потому что я была в Сербии до этого, и я заметила, что языки похожи, и в то же время нет. И было очень много смешных ситуаций, и я тогда подумала, а что если сравнить не только сербский, а еще другие славянские? Я просто делаю то, что интересно, весело, и поэтому решила организовать такое видео, снять такое видео, и позвала, получается, всех, кого нашла, кто говорит на каком-то славянском языке. У нас вот получилось, что серб, белоруска, ты и я. Colors in Slavic languages check. Green. Зеленый. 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 Апельсин. Апельсин. Помаранча. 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 Ты замечаешь вот разницу между русским и польским, такое впечатление? Или какой язык самый не похож? Вот самые похожие это русский, белорусский, украинский. А вот с сербским и польским очень смешно получается. Потому что есть либо похожие слова, но они значат разные, а есть вообще одинаковые слова в русском и польском, например, а значит совершенно противоположные вещи, как мы узнали, что урод это на русском означает ужасный, а на польском красивый. Дальше насчет, скажем, твоих планов не на следующее видео, а, например, через 5-10 лет. Ты вообще думаешь? Вау, нет. Вообще не думаешь, что будет? Я не знаю, что будет через полгода. Я не знаю, не говорю, чтобы распланировать очень точно, но примерно ты себе представляешь, где ты живешь, чем ты занимаешься, или это примерно так, как сейчас? Через 5, давай не через 10, это через вообще... вообще,
для меня идеальное такое видение — это то, что либо я живу на какие-то 2 страны, одна из них для меня должна быть Россия, потому что мне здесь нравится, у меня здесь семья, друзья, и вообще мне здесь комфортно. Но Россия как Москва или как более родные Я места? вообще или- хотела бы на Кавказе, например, жить. вот так, да? Чтобы вот там. Да. Мгм. И другое там место, но не в России, я И- так понимаю. Допустим, что я живу еще на какую-то страну, либо путешествую куда-то там, например, на 2-3 месяца. Ну, то есть, чтобы И это путешествия меняется, тоже вот это оставались. место за границей может меняться, да? Да, да. Мгм. Сейчас я как говорила, что у меня прям такой супер кочевнический образ жизни постоянно. Но через несколько лет я бы хотела, наверное, поменять формат, что все-таки у меня будет уже дом хотя бы где-то с моими вещами, и я оттуда вот выезжаю на пару Мгм. месяцев, что-нибудь такое, но не постоянно на чемоданах. Это очень круто, я бы это, ну вот сейчас ни на что бы не променяла, но это тоже, от этого тоже устаешь, что у тебя нету вообще своего шкафа, куда вещи положить, Мгм. там, чтобы у тебя где-то велик Но стоял. это дает тоже такое ощущение свободы некую, которое Это может да. тебе нравиться. Это да. Ага. Мгм. Но все-таки есть другая сторона. Вот, Конечно, да. Ага. Еще так спрошу, я разговаривал с одной подругой про тебя. Она посмотрела с точки зрения девушки, но и того, что, например, многие девушки, у них либо есть там дети, либо семья, как ты можешь так путешествовать. Мгм. Я не знаю, насколько с той стороны. Вот я как мужчина, вот мужчины более, и тем более блогеры много путешествуют, а немножко девушки, возможно, по-другому думают. Тем более ты упомянула эти такие домашний уют. Вот как у тебя с той стороны, чтобы, Личные отношения никак. Но это реально невозможно. чтобы Вот с что-то- моим форматом жизни это невозможно. Ну, вообще никак. Но ты знаешь, что Ну, вот даже надо если было бы взять- пожертвовать, да? Вот Ну да, это той жизни, осознанный да? выбор. Ага. Там, допустим, я, не знаю, хожу, гуляю по какому-то городу. Если даже ко мне кто-то подойдет, я такая, а я же завтра уезжаю. И Ага. так будет в любой локации. И ты вообще отрезаешь даже, какие-то... Но это будет очень сложно. Ну, понятно, да. Так что есть как-то... разные стороны всегда есть. Я считаю, не надо мучить ни себя, ни другого человека. И это, ну вот на данный этап это такой осознанный выбор. Ага. Но, возможно, с временем ты поменяешь, да, в эту позицию. Maybe. Ну, возможно, это ответ многим твоим поклонникам, которые тебя смотрят. Вот. А насчет стран, где ты ездила, где тебе лучше всего, где себя лучше ощущаешь, в какой культуре, с какими людьми? Может, ты так сходишься больше по какому-то мышлению? Я, получается, год жила в Америке, год во Вьетнаме, год в Италии. То есть охватила прям несколько континентов. Я бы сказала, что мне очень понравилось жить в Италии. Я даже не против там еще пожить год или сколько. Или сделать это своей второй страной там. Но также мне нравится Юго-Восточная Азия. То есть вообще в идеале это вот жить в России и, допустим, на пару месяцев там, допустим, в Италии пожить, пару месяцев во Вьетнаме. А почему Италия, Вьетнам? Италия, потому что мне очень нравится итальянский язык. Ага. Я прямо кайфую. Ну, я говорю на нем. И для меня вот это прям какой-то особый вид кайфа говорить на итальянском. Мне нравится, что итальянцы очень эмоциональные, открытые. И в целом мне понравился там стиль жизни, что они прям, любят все проживать. То есть у них нету такого, как... даже в Москве, я думаю, у многих так, что обед — это значит там... у нас 15 минут. И как-то вот спешат, все да. спешат. А в Италии это вот... Так, мы идем пить кофе, нам нужно час. И они вот что-то стоят, болтают час. И они вот каждый момент вот так проживают, прям как Дольче Вита. И мне там нравится еда и стиль жизни, что они постоянно двигаются, гуляют, и что там безумно красиво в Италии. Безумно. Просто все. И природа, и города. Мгм. А Юго-Восточная Азия, потому что
Мне нравится там вот этот дух какой-то свободы. Там Да. как-то Или- люди особо вообще не парятся насчет того, что там вот надо постоянно что-то делать, зарабатывать. Они Ага. какие-то такие Расслабленные. расслабленные. Ну, как итальянцы с той стороны, Ну да. Ага. И ну вообще как-то мне понравилась именно атмосфера, вот как там живется. Мне вот во Вьетнаме понравилось, например. Ага. Интересно. А тогда, возвращаясь к твоей аудитории, то, например, про твое видео, кто вообще, ну, ты тем более по-английски говоришь, кто твоя аудитория? Это англоязычные, как нейтивы, или из разных стран, или мужчины больше всего? Вообще, если взять именно статистику моего Да. канала, это 20% американцы, и дальше идут Канада, Австралия, Индия, UK, то есть англоязычные. Ага. Из России у меня очень мало, то есть там, наверное, 7%. Не смотрите в России, да? Мгм. А, Хотя иногда подходит ко мне здесь. Вчера подошла девочка из Ямайки. вот тоже иностранный, но как... А у нее, по-моему, мама русская. Вот так. Да. Но мы встретились первый раз где-то полгода назад, сидели в кафе, тоже официант подошел и сказал, что знает твой канал. Интересно, а за границей тебя узнают? Или как ты... Иногда. Ага, тоже это случается, да? Да, я помню, один раз я шла в Грузии, а еще вечер был. Я просто иду, и вдруг какая-то машина так останавливается, преграждает мне путь, оттуда выбегают два мужика, бегут ко мне, я думаю, что происходит. Так, Элли from Russia! Тогда понятно стало. Да. Ага, То есть, разные ситуации. ага. И как ты видишь заинтересованность? Что их интересует? Что вообще они знают про Россию? Или вообще, возможно, по твоему мнению, иностранцы как раз и мало что вообще знают и понимают, и поэтому ты делаешь такие видео? Или вопросы, которые пишут? Как ты это как-то на это смотришь? Мне нравится вести мой канал, потому что он дает не только мне удовлетворение, что вот я путешествую, снимаю видео, делаю, что мне нравится, но и то, что действительно люди из разных стран узнают лучше Россию и видят не только новости про политику и так далее, а видят реальных людей, реальную жизнь в разных уголках. И мне нравится делиться этим со всем миром. А так, когда я начинала, да, я удивилась, что, оказывается, люди действительно очень мало знают про Россию. Или какие-то то есть, стереотипы, когда или я вообще только, даже да, них когда нет? я только Ага. начинала, там были комментарии, от которых, которые меня удивляли, потому что люди такие: о, у вас там современные торговые центры, о, у вас там не ходят медведи по улицам. Но, с другой стороны, наверное, такие комментарии и сейчас есть. И ты не изменишь какого-то мышления, да? Ну- Но всегда они чего-то там, такие люди будут, наверное. Мне приходит сейчас много комментариев, что кто-то благодаря моему каналу, у него появился интерес к России, он приехал, попутешествовал, то есть какие-то благодарности, или что они впервые вообще что-то узнали интересное про Россию, что у нас есть такие места. Ну вот многие, точнее некоторые, да, действительно приезжают, путешествуют и пишут, что вот благодаря твоему каналу я заинтересовался, приехал, и это прям очень меня радует. Мгм. Ну, иногда даже русские пишут, что вау, оказывается, у нас есть такие регионы интересные. То есть много. И мне прям нравится делиться всеми вот этими впечатлениями, показывать это и давать возможность тем, кто не может поехать, увидеть тоже эти места. Сейчас вообще у меня какая цель? Это посетить все регионы. О, вот, да. Я была на данный момент в 59. Еще 26. Ну да, русским я бы тоже, россиянам точнее, тоже показывала бы, насколько у нас интересно в разных регионах. Многие потому что даже не знают этого. Ну как я вот, пока не начала путешествовать, думала, что а что путешествовать по России-то? Здесь же ничего интересного.
И у многих тоже такое представление, что в России нечего ловить, а потом я показываю там Арктику, где живут оленеводы, или Дагестан, какая-нибудь деревня в горах, или Камчатка, где у тебя вулканы, Байкал. И все такое разное, и в каждом регионе своя культура, праздники, еда, народы, своя природа. И все настолько разное, что хочется показать вот это разнообразие именно. Ага. Но с одной стороны, я так понимаю, есть какое-то разнообразие, тем более в таких крайних географических местах, но все-таки большая часть России, центральная Россия, большие города, они с какой-то стороны тоже похожи друг на друга. Какая-то архитектура, вокзалы, здания, магазины, чтобы тебя поставили в очень многие, там, 20-30 городов, и ты бы в течение 10 минут не могла узнать, где именно ты находишься. Города, конечно, и там поселки, да, допустим. Вот но коли про натуру, да? Все равно, если вот взять людей, кухню, культуру, природу, то это вообще везде разное. Так как ты создатель контента, да, и рассказываешь истории, какими историями ты сама больше всего увлекаешься? Либо как смотришь на Ютубе, либо что ты читаешь? Вот какой контент тебе интересный лично? Мне больше всего интересно какие-то очень-очень труднодоступные, отдаленные места, экстрим. Поэтому, наверное, мне нравится снимать про Якутию или про зимнее моржевание. То есть какие-то вот такие челленджи, вот что-то такое. И, наверное, потому что мне не хочется снимать то, что снимают прям все. И я ищу что-то прям уникальное-уникальное. На самом деле я не так много смотрю вообще YouTube или travel-блоги, наверное, потому что у меня и так в жизни этого достаточно. А что смотришь именно? Или что ты читаешь? Больше, вообще я сейчас читаю про йогу, медитации, что-то вот такое. А на YouTube, чтобы прям смотреть какой-то лайфстайл, но это прямо очень редко. Смотрю, когда мне прям супер нужна какая-то информация только. То есть, допустим, я собиралась в Афганистан, я решила посмотреть, как же там. Вот, на Ютубе посмотрела видео, поняла, что я не хочу в Афганистан. Сейчас вот буду смотреть про Иран. Ну, то есть, когда мне нужна какая-то информация, тогда смотрю что-то. Ты сказала про йогу. У тебя эта сторона более физическая завлекает в йоге или какая-то духовность, да? Обе стороны. Да. И можешь ли рассказать про твое понимание духовности, как ты смотришь на этот нематериальный мир, если у тебя какая-то вера, либо с детства, либо какой ты пришла? Ну, вообще, я думаю, что вера нужна любому человеку. Я бы сказала, что я верующая, но в то же время не религиозная, потому что, религия — это у нас там мусульманство, христианство, да, и это люди, которые соблюдают какие-то обряды, ходят в храмы, а я же считаю, что для того, чтобы там общаться или иметь связь с Высшим, тебе не нужно идти в церковь, или тебе не нужно иметь с этим связь через там батюшку или через кто в мечети, мулла там. То есть не обязательно должны быть вот эти посредники, и что ты в любой момент можешь держать с этим связь. И я думаю, это очень важно, чтобы у тебя всегда был какой-то внутренний стержень, потому что если посмотреть прям глобально, то вообще не имеет значения, да, там есть у тебя жена, дети, друзья, там подписчики, деньги, какие-то вещи, часы, там одежда. Если прям прийти к основному, то вот у тебя есть только ты и все. И что же есть в этот момент, если не связь с чем-то большим и вера? Вот. Ну, вообще, это ко мне пришла мысль, когда я летела в Корею, и
падал самолет практически. Ну, то есть там была такая сильная турбулентность и какая-то воздушная яма. И вот в этот момент ты реально понимаешь, что а какая разница вообще? Вот все остальное это как будто декорации. И в последний момент есть только вот ты. И поэтому, я думаю, вера нужна всем. В том числе для того, чтобы следовать каким-то моральным своим убеждениям. А как путешествуешь, ты тоже изучаешь ту сторону духовную людей, чтобы понять, чем они живут, в что они верят, какие у них обычаи, вот эта духовность? Раньше я не особо обращала на это внимание, а сейчас я уважаю вообще любых верующих. Неважно, они мусульмане, там, ортодокс, католик, вообще для меня не важно, но мне очень нравятся в целом верующие люди. Я как будто с ними нахожу связь тоже. Хорошо. Мы на таком глубоком тоне закончим. Да, мы на этом закончим. Да, тут очень много вопросов, которые я как раз узнал. Я шел за своим интересом к тебе. Не знаю, либо у других людей есть другой интерес, тем более тебя смотрят. Но, наконец, надо подчеркнуть, что если люди хотят вообще узнать про культуру, про места в России, и не только в России, но в первую очередь про Россию, на твоем канале есть очень много материалов и про много мест, так что я советую очень это хорошо посмотреть и тоже узнать что-то для себя. Так что спасибо тебе огромное. И на этом закончим. Спасибо. Тебе спасибо. Как сказать на польском? Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.